Певица Наташа Королёва рассказала о том, что ее муж, Сергей Глушко, перебрал с алкоголем в день их свадьбы. Артистка отметила, что мужчину буквально принесли в гостиничный номер. Пара, расписываясь 21 августа 2003 года, устроила пышное торжество в Санкт-Петербурге. С улыбкой Наташа вспомнила, как прошла их первая брачная ночь, жених был в невменяемом состоянии, я его укрывала и переворачивала. Я даже предусмотрительно поставила ведерко на случай, если ему станет плохо. Но, к счастью, не понадобилось, он оказался крепким, сказала она в интервью. Сергей прокомментировал свою прежнюю подготовку: в такой важный день, как свадьба, не могло быть иначе. У меня был повод, поэтому я, как нормальный человек, выпил, может быть, даже немного больше, признался он в шоу «Звезды сошлись». Кроме того, 21 августа, ровно в тот же день, сын Наташи и Сергея, Архип, также женился на Мелиссе Волынкиной. Их свадьба также прошла в Санкт-Петербурге. Молодожены признались, что их первая брачная ночь не была романтичной, они легли спать, а подаренные деньги посчитали лишь на утро.